Друзья, всем привет! Вы на канале Марина Жукова. Я очень рада вас приветствовать. И сегодня в этом видео хочу с вами поделиться полезным советом. Я вам покажу, как я готовлю напиток от гриппа. Этот напиток моя семья пьет как жаропонижающее и общеукрепляющее средство. Найти меня и пообщаться вы можете на моей страничке в Facebook, группе Одноклассники, ВКонтакте и также на странице Яндекс.Дзен. Поэтому, друзья, обязательно подписывайтесь. Потребуется 1 столовая ложка тертой сырой свеклы, 1 столовая ложка лимонного сока, можно взять уже готовый, можно свежевыжатый, 1 стакан кипятка и 2 столовые ложки малинового варенья. Вместо варенья можно взять 2 столовые ложки свежезамороженной малины и добавить мед. У меня сегодня малина, и я добавлю чуть больше 1 чайной ложки настоящего хорошего меда. Свеклу заливаю кипятком. И даю настояться ровно 1 час. Затем свеклу необходимо процедить. Добавить, как я уже сказала, либо 2 столовые ложки малинового варенья, либо 2 столовые ложки малины и мед. И последний ингредиент – это лимонный сок, 1 столовая ложка. Все хорошо размешать. Пить такой напиток необходимо по 100 мл 2 раза в день, то есть порцию нужно будет разделить пополам, пить горячим, выпить, лечь под одеяло. Друзья, говорю вам абсолютно честно, положа руку на сердце, этот напиток работает намного эффективнее, чем покупные жаропонижающие средства. Во-первых, он полностью натуральный, он намного бюджетнее в цене, и он действительно хорошо сбивает температуру, отлично прогревает, и самое главное, он не дает падать иммунитету, то есть у организма появляются силы для того, чтобы бороться с болезнью. Мне очень понравился этот напиток, я его сейчас рекомендую всем своим знакомым, друзьям, в том числе и вам, но как и у любого народного средства есть противопоказания, поэтому необходима консультация специалиста. На этом сегодня все, не болейте, всем вам большое спасибо за внимание, пишите комментарии, дополняйте меня, с вами была Марина Жукова, скоро увидимся, всем пока!